let it bang, bang. Всем привет! Тема сегодняшнего видео будет свист кулера на RX 480. Заказал с Алиэкспресса за 500 рублей кулер. Заказов у поставщика было много. Доставка была как на почту, так же через 5 пост. Ну, решил сделать через 5 пост. Так быстрее. Ну что, поехали! Ну вот, забрал посылку с кулером. Сейчас откроем и посмотрим, что там. Все в пупырчатой пленочке. Сапфир нитро. Вольтовый, 0,42 ампера. 4 контакта. Ну что, поедем устанавливать. Так, вот этот кулер у нас стал свистеть при работе. Кручиваем вот этот болт и вынимаем кулер. Открутили кулер, приподнимаем и вытаскиваем. Вот уже колхозили, пытались смазать, но он все равно издает свист. Берем новый кулер. Вставляем контактами. И прикручиваем. Ну вот и все. Кулер на RX 480 карточки Sapphire Nitro заменен. Я думаю, мы со своей задачей справились, и теперь свист нас беспокоить не будет. Сейчас подкину карточку в риг и проверю, как мы справились с этой задачей. Всем спасибо. Подписывайтесь на мой телеграм-канал. Ссылка будет в описании. Также ссылка на данный кулер будет тоже в описании данного видео. Всем добра, удачи и биткоина по 100 тысяч. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал.